Всем привет, мои дорогие! Мы сейчас приехали с Сашкой вечером купаться в Паганур. Кто сегодня был на прямой трансляции, я вам говорила, вот такая вода. Она цветет. И не знаю, такая плитка крутая. Лишь бы, конечно, телефон не уронить. Я не полезу в эту воду. Саша змея! Я испугалась, Саш! Здесь змея, прикинь! Здесь она не ползет за мной. Ой! Вы не представляете, как я здесь... Фу, испугалась. Не, я сегодня точно не полезу. Ну, дайте хоть я вам сниму немножко воды. Фу, вроде успокоилась. Она прям шипела. Не, я пошла дальше. Не, я пойду к Саше. Надеюсь, больше нигде ничего нет. Я боюсь. Боюсь. Ой, не ходи, боюсь. Саш. Диана. Да не надо. Да уйди от нее. Он снимает, я снимаю. Ползет. Да все, отстань. А мы сегодня работали на участке, целый день работали, просто. Сейчас поедем домой, нам надо куриц накормить, дальше надо полить огород точно. И мы снова приедем на участок. Сегодня будем на участке, наверное. Тоже надо будет поливать. Так что одно другое. Мы сейчас уже на участке. Здесь костер. Саша придумал запечь курицу в фольге. И это все смазал глиной. В общем, сейчас это мясо лежит вот там в костре. Я не знаю, что получится. Говорит, что раньше они так запекали рыбу. Сейчас будем запекать курицу. Будет такой эксперимент. Посмотрим, что получится. Так красиво горит огонь. Саша подсказывает, если с курицы ничего не выйдет, то у нас есть сосиски на всякий случай, на всякий пожарный. У нас вот такие тучи, как будто дождь собирается. Я пока ничего так не полила. Дома только в парнике и в теплице огурцы полила и перца. А здесь на участке только капусту полила, вот, не знаю. Посмотрим, надеюсь, будет дождик. Да и дождь уже нужен. Очень даже. Я вся сгорела. У меня спина прям вообще, я не знаю, там что творится. Все горит. Сейчас молочко Саша нанес. И вроде немножко так успокоилась чуточку. Мы сегодня будем ночевать на участке. Мы привезли одеяло, подушки, постельные. В общем, мы здесь будем сегодня ночевать. Я полы помыла. Здесь у меня все чистенько, аккуратненько. Так что вот.
пока мясо будем запекать. В общем, покушаем. Здесь соседи есть. Давай на шампурах. Можно на шампурах? Давай, где шампуры там доставай. А где? Вот. Где? Их надо помыть немножко. Ну давай. Так они чистые. Ну, вода сполоснем. Давай. Там есть вода. Да, давай. Сполоснем. Комаров очень много. Ой, просто ужас, ужас, ужас. О! Теперь будем жарить сосиски. Время-то уже 11 часов. Мы с тобой сейчас кушать будем, только 12 примерно. Вот это да. Ой. Комары уже достали. Прям кушают все подряд. Прям вообще ужас. Как здесь прям хорошо. Но только комары. А так свежий воздух, костер. Правда, у нас не шашлыки. Сосиски будут. Ну ладно, сосиски пускай. Опа. Ну комары прям невозможно. Ой, кусают мою руку. Прям кусают. Фу. Неохота сайгой намазаться, да? Потом здесь не помыться, ничего. Фу. Да? Нет, как-нибудь. Давай. Сосиски-то сырные. Всем привет еще раз. Сегодня у нас 2 июля, понедельник. Я приехала с утра домой. Саша остался на участке. Мы сегодня будем заниматься стройкой, пока у него выходной. И я поставила картошку, микроволновку на крошку. Яйца варятся. Сбегала в магазин, взяла квас, колбаску и огурцы. Накормила кур, накормила кошек. Кошки соскучились, потому что нас не было, да, ночью. Котята бегают и мурлычат прям. Вот такие милые, просто не знаю. Кошки тоже самые бегают за мной, вышли на улице за мной, обратно зашли за мной. Так соскучились. В общем, сейчас у меня будет окрошка, и я очень хочу нажарить овсяные блины или оладушки. Вот посмотрю. Варенье, наверное, будет еще земляничное. В общем, такие дела. На участке мы ночевали сегодня. Очень хорошо. Просто, ой, там такая атмосфера. И мы сегодня будем снова там весь день. Ты чего пищишь? На ручки хочет. Смотрите. Да. Ты ласки хочешь ведь? Конечно, ласки хочет. Никого скажи нет. Мы одни. Да, идем сюда тоже. Полосенок. Все, покушали? Еще на ручки? Да, ну ты.